За выполнением, но извлекательно в том, что происходит в Украине, происходилось это, что показывает, на ч ⁇ прекрасно намалялось, это трагедия. Прекрасные фото про случайно трагичные подеи. Э, Сергей Летко, аэропорт, очень честно, э, брал моменты. Например, как бы, естественно, мы здесь в Финляндии, это ближе. И вот как, как бы те, кто из вас не читал, э, во-первых, рекомендую всю книгу. Но те, кто не читал, там есть момент, когда парень вспоминает когда лучшие времена, э, так скажем так, его э, э, любви с э, девушкой. Они провели в Финляндии. Поэтому обратите внимание, там Финляндия тоже э, вспоминается. Э, скажу честно, я когда э, прочитал эту книгу, ну, во-первых, почему я говорю, что я говорю по русски, книга по русски. И скажу честно, я, поскольку я был рожден и воспитан в Советском Союзе, э, для меня язык такой же родной, чтобы не было никаких, скажем, недоразумений. Это одно язык а. Второе, для меня русский язык это не язык Путина или Чуркина или Боброва. Для меня это язык Достоевского, для меня это язык Росского. ну и теперь для меня это язык и Сергея Лайка. Пусть Сергей Лайко не обижается, но не пахнет, но на самом деле, когда я читал его книгу, как бы ассоциации были с войной и миром до Толстой гений и все прочее именно гении как бы, возникали, когда они писали о страшных вещах, о войне. Здесь, вот как бы, мне всегда удивляло, я сам не писать. Не как бы, дал, писал, но э, так потом ничего не получилось. Но на самом деле вот показать простых людей, и на самом деле они думают о себя как простых обычных людях. Но когда это э, автор делает умело, то ты что это шедевр, и на самом деле не простые они гениальные представители э, нашего времени, которые защищают данную момент защищают свою родину, и, прежде всего своих любимых, своих близких детей, защищают от э, иностранных иностранных людей. Я всем рекомендую э, эту книгу, я, я благодарен вам, еще раз благодарю вас, что вы пришли на этот вечер, я благодарю организаторам э, этого захода, я порекомендую вступать завтра, будем обучать специалам, еще раз благодарю, и э, я захочу в голову вернуть нашу сильную